Да, на кустике. Как его, это, чертополоха. Будь здорова. Ну и что дальше? Ты как раз чихнула, когда собиралась сказать. Я не чихала. Нет, ты чихнула, сова. Извини, я тебя перебил. Прости, пожалуйста, Пух, но я не чихала. Нельзя же, понимаешь, чихнуть и даже не знать, что ты чихнула. Ну и нельзя знать, что кто-то чихнул, если никто не чихнул. Я тебе говорю. Извини, ты еще не досказала про шнурок. Да, шнурок. Ну, сначала я подумала, а вдруг там кто-нибудь живет? И я позвонила, и мне никто не ответил. Вообще. Ну вот, опять чихнула. Будь здорова. Я позвонила еще раз. Будь здорова. И что? Потом еще. Будь здорова. А потом я позвонила очень громко. Что такое? Он оторвался. Оторвался. Понятно. Это какой побой был. Когда будет нужен, я взяла его домой. Сова, Что такое? а ведь он кому-то был очень нужен. Нужен? Интересно, кому-то он был нужен. Моему другу я. Он очень любил его. Был к нему привязан. Если ты подаришь ему на день рождения этот шнурок, он будет просто счастлив. Будь здоров.